Дорогие жители Белоруссии и гости нашей новогодней столицы, от всего сердца поздравляю вас с Новым годом! Всех с Новым годом! Желаю, чтобы Новый год был веселым. Счастья, здоровья в Новом году! И чтобы сбывались все мечты. И все загаданные подарки Деду Морозу обязательно исполнились. Я хочу поздравить команду «Динамо Минск» 2005 года с Новым годом! Дорогие белорусы, поздравляю всех с наступающим Новым годом. Желаю успехов, счастья, веселья в Новом году. Большого здоровья, богатства. Незабываемых впечатлений, ощущений, путешествий. Я желаю бить посуду на счастье, я желаю плакать от счастья, и чтобы все у всех было просто замечательно. Я желаю от братского греческого народа, белорусскому народу всего хорошего, счастья. И любви. Любви, чтобы не было никаких кризисов, и чтобы было только экономическое процветание. И душевное процветание тоже. А я хочу вам пожелать, чтобы эта зима прошла у вас на подрыве эмоциональном, чтобы никто не болел, чтобы никто не пропустил этот праздник, чтобы никто не оставался дома, чтобы мы наконец отправили Солодуху на Евровидение и все успокоились, чтобы в каждом доме был свет, смех и счастье и позитив. Я всем хочу пожелать это здоровье, это физическое, духовное, чтобы у всех были мечты, и они обязательно сбывались. Я желаю своей сестричке и маме крепкого здоровья, счастья в Новом году и много-много подарков. Радости, финансового благополучия, ну и чтобы читатели «Комсомольской правды», ну, в первую очередь, радовали самые передовые новости. Побольше радости, каких-то интересных перемен в жизни и побольше, я не знаю, какого-то позитива. Любви, счастья, нежности, ласки, доброты, да красоты. Пусть каждый день приносит не только неожиданные, но приятные сюрпризы. Всех с Новым годом, всего самого наилучшего, чтобы хорошо в школе учились, чтобы радовали маму и чтобы будни не омрачали, а только было все весело. Желаю в Новом году всего самого наилучшего, здоровья и, конечно, занимайтесь спортом, а не выпивайте, тогда вы будете здоровы и счастливы. Я всему народу желаю счастья, мира, добра, здоровья, ну и пускай все исполняется, пускай это будут действительно волшебные праздники. Любили друг друга в своей семье и берегли друг друга. Всех поздравляем с таким замечательным праздником, Новый год, а всех друзей, знакомых, всех-всех-всех. Передаем большой привет. Чтобы Новый год приносил только улыбки, радостные события, ну и, конечно, море позитива. Я не ищу красивых слов, а просто от души желаю улыбки, радости, цветов и жить всегда не унывая. Добра и мира всем. Магическое пожелание, как от экстрасенса, чтобы у всех было в следующем году все хорошо. И так будет. Я желаю, кто поругался, всем помириться. Все свои печали и невзгоды оставьте в старом году. Всем, кто меня сейчас смотрит, всем своим близким, друзьям, здоровья, крепкого счастья и исполнения всех желаний в новом году. И самое главное, чтобы счастье не покидало ваши дома. Поздравляю всех своих друзей, желаю им счастья в этом новом году, чтобы все их мечты сбылись. Успехов, любви, взаимопонимания. Поздравляем друзей, близких, знакомых, коллег по работе. Цепасу. Да, цепасу. Счастья, здоровья. Чтобы все мечты сбывались и все было хорошо. Чтобы все получили подарки, которые ждут. Всем-всем-всем здоровья. Это самое главное. Верить хочется всем в чудеса. И тогда для любого из нас новогодняя сказка тотчас же начнет удивительный свой рассказ. Пушистый снег летит с небес, шампанским пенятся бокалы, и Новый год, как царь чудес, приходит нам с полночным балом. И Новый год встречаем мы, и елка сладко пахнет детством, и нам тепло среди зимы, и все слова идут от сердца. Надежда, вера и любовь, как звезды вспыхнут в эту полночь, и Новый год, как добрый Бог, услышит нас и все исполнит. С Новым годом вас, дорогие мои друзья!